Ассаламу алейкум, дорогие гости! С праздником вас! Благополучия вашим семьям! В этот прекрасный весенний день все народы Дагестана отмечают День равноденствия, уход зимы и приход весны. К нам приехали гости из Азербайджана. Ай, Саулсун, проходите, гости дорогие, занимайте места. А теперь мы встретим гостей из Табасаранского района. Ай, çok sağ ol, проходите сюда, гости дорогие. А сейчас мы встречаем гостей из Лезгистана. Проходите, гости дорогие, проходите. Mubarak ray yaran suva, köz veridas aziz dostlar, sad valguray, şad valguray, dünya diz islah valhuy. Mubarak ray, köz veridas чимиgatfar. Все народы Дагестана отмечают День равноденствия. Это когда от нас уходит зима и приходит долгожданная весна. Сегодня мы тоже проводим зиму. Воздух чист и даль ясна, поет природа оживая. Да, ты волшебница весна, теперь я это точно знаю. Прощайте, люди, и простите, на зиму зла вы не держите. Желаю вам добра и света, лишь тепла весной и летом. Свои права весна ступай, природой править начинай. До свидания. Мы ждем весну. На протяжении многих веков народы Дагестана отмечают этот праздник, который символизирует начало новой жизни. Здравствуйте, дети, здравствуйте, друзья. Как вас много здесь, и я очень рада, что вы дружно встречаете меня. Весна молодая хозяйка, сплечала родной платок. И вот запестела лужайка, и шмель опрокинул цветок. Бегите из дома, взгляните, прекрасно весною земля. Вот и весна пришла к нам.
Садись, садись, весна. Погоде у нас на празднике. Все мы знаем, ребята, что Дагестан славится своей многонациональностью, крепкой дружбой между народами. Все мы живем в дружбе и в согласии. Дагестан – край древних гор, здесь обычаи крепки, наши предки с давних пор ценят дружбу и клинки. Для гостей открыты двери, а врагам пощады нет. Мы друг друга свято верим, и как братья много Нам лет. расскажут стихи гости, которые к нам приехали из Азербайджана, из Табасарана, из Лезгистана. Выйдите, ребята. Навруз Байрам – великий праздник, его приходцы с нетерпением ждут. Холодную зиму мы провожаем и долгожданную весну встречаем. Навруз с собой приносит счастье, удачу, веру в чудеса. Пусть этот день прекрасным будет, и нам помогут в этом небеса. Ходит, бродит Эбельсон, все горит, костер горит. Этой ночи нет конца, праздник над селом стоит. У народов Кавказа красивый обычай ведется, отмечать праздник мира, весны и любви. У лезгин этот праздник Иран Суваром зовется. Ты попробуй прекрасен его назови. Что за волшебница весна? Откуда в ней так много силы? Едва очнувшись ото сна, она природу разбудила. Сахри, подойдите. Дома у нас большие, окна золотые. С днем Навруза, с днем весны мы поздравить вас должны. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. В доме этом все девицы, как одинаковые на лице. Рукава их длинны и слова их умны. С днем Навруза, с днем весны мы поздравить вас пришли. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Да развеется тоска, да просеется мука, а мука у нас пила. Испечете вы пирог, нам отрежете кусок. Не дадите нам куска, поколоть нас мула. С днем Навруза, с днем весны мы поздравить вас пришли. Ассалам алейкум. Валейкум ассалам, дорогие гости. Вот вам пирог, Вот вам наша пирог. хозяюшка приготовила. Угощайтесь. Так, угостим, конечно, вас. Ну-ка, Марьям, выходи. Весело весну встречаем, дружно танец начинаем, пляски удаль и задор, это пляжу дети год.
устраивали различные соревнования, игры, собирались джигиты, мерили своей силой, удалью. А еще, ребята, организовывали канатоходцы свое выступление, показывали людям. Вот сегодня у нас тоже к нам приехали канатоходцы. Аплодируем им. На наш гадикат, наших джигитов мерить силу. Ну-ка, подойдите. Покажем, какие мы сильные. Встали. Так. Да, по моему сигналу вы начинаете перетягивать канат. Итак, начали. Давайте, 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 давайте. Очень хорошо перетягиваем канат. Заняли свои места. Оказывается, у нас все сильные такие, настоящие джигиты. Обе команды победили, у нас ничья. Ну-ка похлопаем нашим джигитам. Молодцы. У нас еще есть игра. Самый выносливый. Ну-ка я вызову сюда двоих-троих ребят. Вот Асадулла, иди сюда. Так, ну-ка подойдите, вот такие смелые джигиты, подойдите, все. Теперь, кто дольше продержится на одной ноге? При этом можно даже и танцевать. Но одной рукой танцуем, а другой рукой придерживаем ногу. Итак, начали. Так, Асадулла, ты проигрался. Проиграла Асадулла. О, молодец, Джигит, как красиво танцует. Саид проиграл.
дай папаху. Ну-ка, джигиты все встали в круг. Мою возьмите. Встали в круг. Нет, вы в папахах можете остаться. Передаем папаху. На ком папаха становится, тот джигит нам отплясывает хорошую лезгинку. Может пригласить и девочку на танец при желании. Так, остановилась папаха. Рамазан, выйдите. Так, на Рахиме остановилась папаха. Опа, Рахиме. Яйцебиение. Эта игра к нам пришла из глубокой старины. Наши предки еще играли в эту игру. Собирать яйца начинали задолго до праздника, до Эвельсона. Я точно знаю, что в Табасаранском районе эту игру играют и по сей день. Собирали самые крепкие яйца. И победителем становился тот, у кого яйцо оставалось целым в конце этих игр. Сейчас наши джигиты устроятся группами на полу. Устраивайтесь на ковре. Так, по трое, по четверо детей постукивают. Вот так. И если яйцо звучит чем тоньше, тем это яйцо крепче. Сейчас я вам тоже дам. Один одному постукивает, потом другой. Хорошо? Потом мы выберем, у кого целые яйца останутся. Мы продолжим. Нет, друг другу. Не о том, а в яйцо. А в яйцо. Ну сломал свое яйцо. Давайте, я тоже буду с вами играть. Вот так. Ансигей. Так, чье яйцо сломалось? Так, ты выходишь из игры, ты тоже выходишь из игры. Так, о, Рамазана прямо слетела. Рамазан, ты выходишь. Ты тоже выходишь. Ты тоже выходишь из игры. Так, чьи целые остались? Так, у Мара. Так, остались. Идеально, садись. Саид. Так, Саид. Чье яйцо сломалось? Чуть-чуть потрескалось. Ну да, это уже значит сломалось. Так, у Мара пока что самое крепкое яйцо, я вижу. Ты, Мухаммед, иди вставай, иди садись на свое место. Давайте. Саид, бей. Давай. Давай, бей. Так, Саида, сломалось яйцо. Остались вот два джигита. Проверим. Бабки. Так, чье яйцо сломалось? Победителем этой игры у нас стал Умар. Умар оказалось самое крепкое яйцо. Очень трепетно, с большим уважением. Они считали, что в огонь плеваться нельзя, долго смотреть в огонь тоже нельзя. Наши праздничные столы сейчас тоже украшают свечками. Свечек зажигают столько, сколько членов в семье, сколько людей в доме живут. Эти свечи тушить тоже нельзя, ребята. Они должны догорать до конца. А костры разжигали за 4 недели до праздника. В каждом дворе разжигали костры. И их разжигали по вторникам. Это такой обычай. Такие традиции мы с вами должны всегда соблюдать и помнить. Сегодня у нас тоже игра. Мы будем прыгать через костер. Прыгая через костер, люди произносили свои желания, заклички. Сегодня мы тоже с вами поиграем в эту игру. Девочки, Тебе благодать мне тебе от твою радость и мне.
дать выжить и следующий год также. Пусть уродит земля, да будут пустыми всходы. Пусть вырастет виноград, бычий глаз. Ходится пашня с плодами. Умножится корова, вместо у кого есть. Масса, девочки, можете и вы прыгнуть через костер. При этом можете придумать какие-нибудь пожелания. Асса! Мальчики, подхватываем, давайте говори, кричи. Опа! Обращаюсь к нашим гостям тоже. Если здесь желающие, можете прыгнуть через костер. Всегда прыгали и взрослые, несмотря что женщины, мужчины. Дагестан процветал. И в каждой семье было добро и счастье. В тот день пусть гость придет и веселье в дом ваш приведет. Год, чтоб радовал делами и жилось там хорошо, как с вами. Вас Наврузом поздравляю. Весеннее солнце, не прячься, свети. Пришла к нам весна, капкан нас свети. Ходит, бродит и бельца, чародейка эта дочь, как живой костер горит, песня слышится вдали. Дорогие гости, мы наше развлечение завершаем веселой зажигательной лезгинкой «Маленькие живи». Сегодня на нашем празднике все сплотились народы Южного Дагестана. Все мы живем дружно, в согласии. Нам это завещали наши предки, чтобы вы и в дальнейшем жили в такой же крепкой дружбе. С праздником вас еще раз! А сейчас я объявляю общий танец. Кто желает, встали, станцуем. Танец дружбы!
гости, желаю благополучия, мира на земле, процветания. Пусть наступлением этой весны все ваши желания исполнятся. Пусть в каждом доме будет берекет и согласие.